Почему я кашляю? Почему мы кашляем, когда простужены? Виновниками простуды являются возбудители, например, вирусы. Эти вирусы могут появляться в воздухе, когда больные люди кашляют, или на предметах, к которым прикасались больные люди. Если вдохнуть вирусы или прикоснуться к лицу грязными руками, можно заразиться. Так вирусы могут передаваться от человека к человеку. Вирусы вызывают заболевания только тогда, когда попадают в дыхательные пути. Наши дыхательные пути покрыты влажной слизистой оболочкой. Она защищает их от вирусов как щит. Но особенно зимой слизистая оболочка часто пересыхает, например, из-за воздействия отопления. В этом случае защита работает уже не так хорошо, а вирусам легче атаковать дыхательные пути. При этом организм защищается от вирусов и производит больше слизи. Но почему вирусы атакуют слизистую оболочку? Потому что вирусам необходимо размножаться. А сделать это они могут только в клетках дыхательных путей. Чтобы попасть туда, они должны пройти через защитную слизистую оболочку. Вирусы легко справляются с этим. Особенно, если слизистая оболочка уже нарушена, например, слишком сухим и нагретым воздухом. Они проникают через слизь к клеткам и успешно размножаются в них. От этого тело начинает болеть. Дыхательные пути воспаляются и образуют густую слизь. Во время простуды организм часто вырабатывает много слизи. И это может вызвать ощущение, что воздуха не хватает. Чтобы избавиться от слизи и попавших на нее вирусов, мы часто начинаем кашлять. Иногда кашель может причинить боль и вызвать болезненность мышц. Подобно сильному урагану, когда мы кашляем, слизь и вирусы вылетают изо рта наружу. Но что же можно сделать сейчас, чтобы поскорее поправиться? Когда мы болеем, нужно отдыхать, потому что организму нужны силы. Врач лучше всех знает, что еще может помочь. Он часто назначает ингаляции, например, вдыхание солевого раствора в виде аэрозоля с помощью ингалятора. Соль разжижает слизь в дыхательных путях. Это облегчает выход слизи при кашле, и вирусы удаляются вместе с ней. Слизистая оболочка восстанавливается. Кроме того, соль укрепляет щит слизистой оболочки, так как увлажняет ее. А так устроены наши дыхательные пути. Здесь можно посмотреть, как называются различные отделы дыхательных путей.